Россия действовала магрессивно и она смогла Минском уничтожить Будапейский меморандум. Почему это случилось, объясню очень просто. В Женеве а Украину представлял э, госсекретарь Картери и баронесса Эштон, наш министр иностранных дел Гещица, сидел рядом и брал уроки, когда они троллили Лаврова и пытались остановить агрессию э, России. Казалось что это высококлассная площадка, которая сможет восстановить действие Будапештских соглашений и выведет Украину на режим международной конференции. Международная конференция под эгидной Совбеза ООН позволила бы Украине использовать международное право для решения вопроса о своей безопасности и восстановлении государственного суверенитета. Однако Петру Порошенко исключительно нужно было получить легитимность своего избрания со стороны Москвы. Все президенты страны это делали, начиная с э, кучмы, врачу Грекин не пользовался в этом поигра. И заканчивая, конечно, Януковичем. Порошенко не был исключением, понимал, что гигантское влияние на экономику страны России обязывает его посчитаться э, с ее мнением. И по договоренным всем непрямым тайным, при посредничестве Оланда э, в Нормандии Путин течение 15 минут убедил Порошенко. Уйти из Женевы, то есть, по сути дела, уйти из э, нового Будапеска формата в Минск. У России был большой опыт работы в Минске. Нас сказать, что 1994 года она там успешно держит напряжение Армении и Азербайджан, проводя переговоры по Народному Карабаху. И, как мы видели в очередной войне, которая происходила, Россия является важным или главным игроком. Другие игроки не смогли войти в этот процесс. Следовательно, для Минск, для России, был очень удобной площадкой. следующий момент, очень важный, в Украине не было готово, готовой стратегии. Президент, в принципе, ради того, чтобы обладать полноценной властью, согласился на этот невыгодный момент и на, в том числе предложения, которые в последующем в основу двух текстов Минских соглашений. Очевидно, читая особенно вторые Минские соглашения февраля 2014 года. Вы Обратили внимание, что из 11 пунктов ни одного пункта нету выгодного Украине. Ни одного пункта нет выгодного для Украины. Давайте попробуем назвать несколько групп этих пунктов, чтобы поняли, о что чем речь. Первая группа пунктов связана с тем, что а, Россия, по сути дела, выходит из игры. Она перестает быть агрессором. Для того, чтобы а, это выглядело вполне прилично, и никто по этому поводу не сильно расстраивался, России удалось убедить, возглавить этот процесс Меркель и Олан. Меркель сама себя ответственность за единство Европейского Союза в удержании санкций при этом условии, что Россия будет выполнять некие Минские соглашения, связанные с тем, что Украина должна признать миротворческую роль России и перейти в режим переговоров с сепаратистами. В Минске впервые практики послевоенной а, современной цивилизации, сепаратисты, а мы можем спокойно назвать их террористами, поскольку использование методы противодействия законной власти Украины имеет террористический характер и таким образом не попадает под законы войны, а, сели за стол переговоров, легитимный стол переговоров не только а, с Украиной, но и с а, Европейским Союзом. Обратите внимание, что документы, подписанные в Минске, не подписаны, кроме декларации, которые носит общий характер, никем другим, как э, Захарченко Плотницким стороны э, сепаратистских новообразований, с украинской стороны Ленидой Кучмой, Ленидой Кучмой, также послами э, ОБСЕ и России которые не имеют полномочий для подписания подобных документов с точки зрения понимания международного права. Следовательно, э, они были не просто субъектом переговорного процесса, но благодаря резолюции Судьбе ООН, которая была очень красиво, гибридно принята под давлением России, они стали субъектами международного права. Таким образом, легитимизация вот, политических образований на тот период времени, которые имели очень сильно военную компоненту, состоялась благодаря Минску. Второй момент э, из группы вопросов, который был очень важен и который не решен, это вопрос о. Э, о том, как выйти из этой ситуации в будущем, что же происходит э, на Востоке? На Востоке созданы две военные автономии. На тут минские соглашения э, создали для этого условия. С одной стороны, на этот момент там, по сути дела, находится 50 тысячная вооруженная парамилитарная военная группировка, которая в большей части находится на территории Донецкой, меньшей Луганской области и которая способна к активным боевым действиям, э, э, противодействия, скажем, украинским вооруженных сил. Вчера президент неожиданно называл количество вооруженных сил Украины на Востоке, 56 тысяч человек, потом по пресса стала исправлять эту цифру на 70 тысяч или около этой цифры. И, эта цифра недостаточная для а, сдерживания а, весьма профессиональных, уже подготовленных на ростовских и других полигонах. А, Кадровые вооруженные силы сейчас ЛНД. Да, да, да. Следующий момент важный это то, что создана полностью политическая инфраструктура управления, как и военной стороны России, которая поддерживается, когда все абсолютно стратегические штабные э, схемы реализуются российскими генералами. Э, не, не так давно ряд экспертов э, институтов Запада напечатало, что на в ДНР работает пять э, российских политических, политико-военных институтов, которые управляют, по сути дела, этими э, э, сегодня территориями, которые являются еще украинскими территориями. Очередная проблема в связи с этим стоит в том, что в Минских соглашениях не написано о том, что территории должны быть сначала демилитаризированы. Должны быть освобождения от оружия, э, прекращены деятельность парамалитарных образований, только после этого надо проводить любые мирные процессы, включая французские выборы. Там написано о выводе иностранных э, военных подразделений, э, которые весьма спорно по своей природе, потому что Россия заявляет, что их военных часы там нет, и действительно э, мы не видим там российских военных, которые бы носили российскую военную форму, хотя фотографии блогеров регулярно об этом... Свидетельствует. ОБСЕ а не показывает подобного состояние, Мы также не видели ни одной мировой пресс-конференции, включая свое что было продемонстрировано участие российских регулярных военных подразделений на Востоке. Россия России умела конспирировать этот процесс и добивается большого успеха. следующий момент для Украины весьма сложный. Это вопрос проведения выборов на этой территории. Все дело в том, что этот э, финальный момент э, так сказать выхода из войны с Россией не завершает никакого процесса окончания этой войны чем Путина который начал э, вот скажем так аннексию Украины она очень простая и после избрания третий раз э, главой государства не желая продолжать либеральную линию собственную и потом линию Медведева под влиянием Прохорова э, Дунина и других, на Валдайском клубе прямо заявила о победе ликвидации Советского Союза. И самое главное, что э, Россия оказалась в самом неприятном положении, ее загнали в угол, и Россия будет расширяться. Поэтому возникла идея Евразии. Э, и вот э, задача Путина стояла в том, чтобы остановить расширение Запада на территориях э, своих восточных рубежей, которые считают Украиной, дело даже не в том, чтобы построить, так сказать, некий славянский, евразийский альянс, а дело в том, чтобы создать буферную зону между активно развивающимся Западом и Россией, которая требует это этого расширения. Однако подобный план не был поддержан в Америки, они не участвовали после Женево в процессе. Что касается европейцев, то из-за крупности компромиссов в середине Европейского Союза Меркель и вынуждены были пойти на сделку с Путиным. Суть этой сделки заключается в следующем. Европа готова пожертвовать Украиной для того, чтобы обеспечить собственную безопасность и взять паузу для э, так сказать, консолидации самого Альянса. Об этом свидетельствует немало фактов, последний из которых был референдум в Нидерландах, когда э, сегодня мы видим, это очевидно уже, что Европейский Союз начинает вести дискуссию о внесении серьезных изменений договора по ассоциации с Украиной, может привести совсем другим результатам, чем те, которые достигли этого времени Также важно оценить и то, что Европейский Союз, который сегодня оказался под большой угрозой распада перед давлением миграционной волны из Сирии, кстати, стоимость одного беженца из Сирии в это стали 10 тысяч евро. Подумайте, кто мог бы организовать массовую многомиллионную из Сирии такого количества беженцев одновременно на территории, особенно государств, которые сами являются нестабильными, Грецию, Македонию Дургия. и другие, вы поймете, что мы можем подозревать руку, руку Москвы и здесь, а также перед э, референдумом, который в ближайшие месяцы произойдет в Великобритании о выходе из состава Европейского союза, что может окончательно поставить вопрос по существовании Европейского союза, существующих, так сказать, Консенсус на э, консенсусных границах. Хочу напомнить, что именно Франция, потом Нидерланды, положили конец формированию более, э, скажем так, объединенного альянса европейского, проголосов против Европейской Конституции, подготовленной Валерий Жескар -Гестенов. Возвращаясь к Минску, э, думаю, что в этом случае понимание этой проблемы и понимание проблемы борьбы с новым видом терроризма, терроризма, который ищет в пути создания своих государственности, калифата, исламским государством Ирака и Леванта, а, заставляет а, и Соединенные Америки, и Европу вместе искать сегодня неких, а, неких компромисс с Россией. Не случайно визиты Керри и других высокопоставленных чиновников, например, директора ЦРУ, представителей Министерства обороны все в в Москву являются слишком частыми, чтобы мы не могли на это не обратить внимания. На этом фоне позиция украинской власти является откровенно слабой. А заявление, вчерашнего президента заявление о необходимости внесения изменений в Конституцию, что касается децентрализации, судебной реформы, означает только одно, что новые стратегии выхода из войны с Россией, кроме принятия плана Путина, не будет. Этот план Путина означает капитуляцию Украины, без сомнения, описание некого мирного договора с нестабильным анклавом, с нестабильной военной автономией, которая будет создана. Многие говорят о возможности сохранения там замороженного конфликта. Хочу уверить вас, никакого замороженного конфликта, при условиях, которые имеют место там, не будет. По крайней мере, по типу Приднестровья, даже по типу Нагорного Карабаха, это будет такой конфликт, приблизительно, как существует в Сомали, в Судане и других, когда а, вооруженные группировки, обладающие чрезвычайно большим запасом оружия и не имеющие ничего больше делать, будут постоянно угрожать территориальной а, стабильности страны. В следовательно, в этих условиях Москва получает право вето на любое а, внешнее и внутреннее развитие Украины, согласование политических деятелей правящей страной, заканчивая евроинтеграционный или евроатлантический курс. Что может делать в этом случае Украина? Понимаю, у меня мало времени, я спешу, однако хочу сказать о возможных планах, которые могут быть. Ну, первое, вывод. Существующая политическая элита, политическая группа правящей страны не способна что-либо изменить. И только ее уход может поставить вопрос о изменении стратегии возвращения суверенитета Украины. Возможно ли это сделать или нет? Но ну, давайте приведем пример по Крыму и скажем слабость Минских соглашений, которые Крым вообще исключили из этого процесса. Заявление президента о возможности жизни там и какой-то там политики деокупации Крыма это просто метафоризм, который не имеет ничего общего для международной политики, так как без согласия России. А, на этот процесс плюс невозможно. Также невозможно а, говорить, и это чистый обман о ведении полицейской миссии в Украину по типу а, ФОР на Балканах, когда было достигнуто согласие, подписано Дейтинских парижских и женевских соглашений между а, многими странами на Балканах, чего нет и не наблюдается в, наших, в наш момент военного конфликта с Россией. И таким образом э, найти способность вести сюда полицейскую миссию, увеличить количество там наблюдателей. абсолютно перспективное дело. И этого не будет, Россия этого не позволит сделать. И, и Путин, Песков, его главный э, спикер, об этом неоднократно заявляет. Я прошу прощения, у Заканчиваем. Так просто, что можно сделать? А, Во-первых, мы не можем сотрудничать с НАТО, у нас нет перспектив. Нам отказали уже в этом. Но мы можем подписать военные союзы, прямые странами НАТО. Да? Балти... Страны Балтии, Польша и Румыния готовы к этому. Во-вторых, мы можем присоединиться к идее президента Дуды о создании Межгорья, это военный, по сути дела, военно-экономический союз, и можем противостоять некой там логики ОКДП еще с России. Третий момент. Наилучший, который использовал Лик Ван Ю, который так любят цитировать, однако не смотрит глубже. Лик Ван Ю поступил очень правильно, когда был зажаться со всех сторон, особенно в Малайзии, где не было ни воды, ни песка, он ввел на территорию страны американские транснациональные корпорации. Пусть они воюют с ними. Нам нужно тоже сделать в Украине. Нам нужно открыть и двери, покончить с украинскими олигархами окончательно, столкнуть их непосредственно с крупнейшими мировыми корпорациями, и пусть Россия воюет с ними на территории Украины.